На конкурс дети читают стихи. Оксанова Кристина, 14 лет, город Первоуральск, Мусаджи Аливарварство. Они с детьми погнали матерей, и ямы рыть заставили. А сами они стояли, кучка дикарей, и хриплыми смеялись голосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мутный дождь шумел в листве соседних рощ, и на полях, одетых мглою, и тучи опустились над землею, друг друга в бешенстве гоня. Нет, этого я не забуду дня. Я не забуду никогда, вовеки. Я помню, плакали, как дети, реки, как в ярости рыдала мать-земля. Своими видел я глазами, как солнце, скорбное, омытое слезами, сквозь тучи опустилось на поля. Последний раз детей поцеловали, последний раз шумел соседний лес. Казалось, что сейчас он обезумел, гневно бушевала его листва, сгущалась мгла вокруг. Я помню, мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Прижались к матерям, цепляясь за подолы, и выстрела раздался резкий звук, прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складках платья еще не старой женщины. Она смотрела, ужаса полна. Как не лишиться ей рассудка? Все понял. Понял все, малютка. Гром грянул, ветер свистнул в тучах, заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез, горячих и горючих! Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет свела для нас, но испытала ли ты хотя бы раз такой позор и варварство такое? Земля моя, враги тебя громят, но выше подними великой правды знамя, омой его земли кровавыми слезами, и пусть лучи его пронзят, пусть уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей.